воды пить, попить, дать. Я попрошу Если бы у нас был распорядок дня, как обычно, то у нас бы в живых не было. Почему? Ну, да, потому что обычно мы в 11 Слухомоемся и ложимся спать, а в этот раз мы легли на 15 минут раньше. Это случилось в 11 часов. Мы уже легли в постель спать. Только начала кричать воздушная тревога. У меня на телефоне приложение, я даже не успела ее отключить. Как нас просто с мужем привалило. Мы не услышали ни взрыва, ни хлопка, ничего. Она просто сразу накрыла две стены и упал в потолок. Позже мы услышали крики, что нас ищут. Приехали ребята НЧС. Сейчас они нас откапывали. Слава Богу, остались живы. Мы все это время строили этот дом, делали ремонт, обустраивали для большой семьи, с детьми, с внуками. В одну секунду мы потеряли все. Но в то же время я очень рада, что, надеюсь, будет такая возможность увидеть своих внуков после войны. Две большие стены перекрытия, деревянные балки, они обе на нас легли, обе придавили. Сверху упал второй этаж, потолок на нас. Мы при полностью завалины, плюс земля, да, все, что сыпалось, полностью нас завалило, закопало. Муж свободной рукой прокопал какое там отверстие, чтобы немножко воздух заходил. А так мы полностью были засыпаны, полностью нас выкапывали. Да, конечно, мы обрадовались, очень сильно кричали, да, помогите. Но ребята молодцы, они настолько быстро, оперативно, молодцы, быстро откопали. Я считаю, что это быстро с тем, что какой слой был над нами, вообще час это очень быстро. I'm <laughs> Сейчас за ним. Сейчас за ним. Сейчас за Сейчас Сейчас за ним. Сейчас за ним. Сейчас за ним. Сейчас